Пеппа. Это мой младший брат Джордж. Это мама свинка. А вот папа свин. Свинка Пеппа. Осенний ветер. Сегодня Пеппа едет в парк. Ну и холодно. Да, холод. Скорей, оденемся потеплее. В холодные дни все надевают шапки, шарфы и куртки. Я подниму крышу. О, давайте включим печку. Все согрелись? Да, папа папа свин. свин. Поехали! Вот и парк. Приехали! Мама, почему листья красные и желтые? Сейчас осень, Пеппа. Осенью становится холодней, а листья меняют цвет. Ну и ветер. Надо поиграть, чтобы согреться. Теперь я. Ой, он катится не туда. Ветер сдувает мячик. Мяч упал в пруд. Я достану его палкой. Еще немножко, папа. Осторожно, папа свин. Не бойся, я почти достал. О! Папа, вода холодная? Немножко. Ветер вынес мячик из пруда. Как хорошо. Да, какая удача. Ветер стал сильней. Держите шапки. О нет, ветер унес шапку Джорджа. Ничего, Джордж, папа поймает твою шапку. Скорее, папа. О! Смотри, она на том дереве. Сейчас я за ней залезу. Такое тонкое деревце тебя не выдержит, папа свин. Но как же достать шапку? Просто нужно потрясти деревце. Может, немножко сильней? О! Я думал, такое бывает только со мной. Не смешно. Чуточку смешно, мама. Разве что чуточку. А где шапка Джорджа? На твоей голове. Вот и шапка, Джордж. Держи ее крепко. Ветер сдувает с деревьев все листья. Смотрите, я ложусь на ветер. Ветер такой сильный, что удержит Пеппу. Ветер такой сильный, что удержит Джорджа. Папа, попробуй. Я тяжеловат. Давай, папа. Это так весело. Ну ладно. Ветер такой сильный, что удержит папу свина. И правда весело. Давай, мама свинка, попробуй ты. Но если ветер стихнет, я упаду. Ветер не стихнет. Ветер стих. Это не смешно. Чуточку смешно. Вот ветер и стих. Что будем делать? Твоя любимая игра? Прыгать и скакать по лужам. Но тут ни одной лужи. Только эти сухие листья. А что делают с сухими листьями? Не знаю. В них прыгают. Папа свин любит прыгать в сухих листьях. Пеппа любит прыгать в сухих листьях. Все любят прыгать в сухих листьях. Это лучший осенний день.